В этом ролике я вам расскажу про самый лучший билд Nel для мобинга. С ним вы спокойно можете фармить все миссии Аксиона, Сектор Сигма, 400% данжи и даже очистку эрозии бездны. В общем, билд подходит для абсолютно всех активностей, кроме последних колоссов, стенолома в Аксионе и штормодержателя в пучинах бездны. Для них нужны отдельные билды. Скоро сниму по ним ролики. Итак, самый лучший билд Nel в The First Descendant. Закрою гештальт по Nel, после займусь суперлуной и штормодержателем. Поехали. Для начала давайте подробно все объясню, а после перейдем к самой сборке. Если что, используйте тайм-коды в описании. На данный момент Nel является в The First Descendant одним из самых сильных потомков для мобинга, то есть для фарма абсолютно всех миссий с большим количеством монстров. Почему она такая сильная, объясняется просто. Разработчикам нужно привлечь внимание к новому потомку. Чтобы зафармить саму Nel, я рекомендую вам посмотреть мой прошлый ролик с лучшим билдом на Инес. С ним как раз можно легко фармить Аксион. Инес чуть более проста в управлении навыками, однако по урону Nel ее опережает. Поиграйте с ней один день и спокойно к ней уже привыкнете. Дальше расскажу про сам билд и в конце как именно с ним играть. Погнали. Модули Nel. Думаю, вопросов ни у кого не возникнет. Играем как всегда через криты, то есть поднимаем их вероятность и урон. Также используем красный модуль Разбитое сердце, которое меняет в особенности нашу ульту. Четвертый навык, с помощью чего мы будем запросто уничтожать жирных врагов. А из триггер модулей используем мощь за гранью. Он хорошо увеличивает наш урон. Реактор не стихийный на технические навыки. Статы выбивайте на перезарядку и урон от критов. Внешние компоненты комплект Просвещенный маг, который падает с сектора Сигма и дает жесткий буст нашему урону. Ядра все крутим на хп и защиту, а лучшие статы вы видите на экране. В них ничего не меняется от одного билда к другому. Усиление инверсии, тактика циркуляции архи для уменьшения КД, селективная нейростимуляция для восстановления маны и подавление боли для выживаемости, чтобы прощались ошибки. Настройка архи вот такая. Сверху мутаген, отладка слияния и техники, как раз под наши навыки. Дальше оружие потайной сад, уникальная возможность которого увеличивает наш урон. Ядра крутим только на скорость спринта, поскольку с пушки мы все равно не стреляем. Следовательно, модули тоже можете не ставить. Когда в Аксионе вот этот чувак будет появляться, просто берите ракетницы, которые раскинуты по локации. За пару выстрелов у него снимутся щиты, и вы спокойно сможете его добить. Также не забываем про Архотика. Недавно у нас вышел Хаски, который пополняет 16% маны раз в 45 секунд. Маловато, но лучше, чем ничего. Берем его. Итак, билд готов. Теперь давайте расскажу, как его использовать. Да, в целом, единственная в кавычках сложность заключается лишь в постоянном нажимании Tab, чтобы на врагов накладывалась метка эссива, благодаря которой они начинают огребать еще сильнее. И также рекомендую постоянно быть в движении. Здоровья у нас не то чтобы много. Значит что, залетаем на совершенно любую миссию, я само собой покажу вам самую сложную, зубки в Аксионе. Сразу же в полете закидываем второй навык в толпу, после можете нажимать третий. Враги притягиваются к центру пробоя, а затем этот пробой остается на месте и дальше накладывает дебафы на валгусов. В большинстве случаев все умирают, но если кто-то выживает, добиваем первым навыком. И параллельно, опять же, постоянно используем Tab, то есть эссив. А когда доходим до мутантов, боссов или кораблей, просто используем ульту, четвертый навык, которую мы быстро можем накопить с помощью первого навыка. Есть момент только в мане. Периодически ее вам будет не хватать, поскольку билд создан под максимальное количество урона. И чтобы максимально быть эффективным в бою, нужно будет посматривать на ману и подбирать ее с земли. Но большее количество времени вы даже думать о ней не будете. Особенно даже с рандомами. Кстати, билд закрывает 10-й этап очистки эрозии бездны за 2,5 минуты. Удачи вам в фарме с классным и интересным потомком Nel. Досмотрел до конца? Молодец. Держи удобную картинку с полным билдом. А если тебе нужны билды как можно скорее на новую суперлуну и на фарм штормодержателя, залетай на мой бусти. Там везде такие удобные картинки с билдами. Да, за символическую плату в 100 рублей я решил вам выкладывать все лучшие билды на каждого потомка, включая ту же луну. Это была изначально моя цель — создать место, в котором удобно были бы показаны все лучшие билды на каждого потомка. Пока что, к сожалению, я вынужден сделать это на бусти, чтобы можно было больше уделять времени на
на контент. Надеюсь, в будущем, когда вас станет много, я просто все эти билды буду выкладывать в свой телеграм с открытым бесплатным доступом. Но чтобы заниматься этим, нужно иметь какие-то средства на жизнь, поэтому я выработал такую систему. В первую очередь все билды и их обновления выходят на Boosty. После по самым популярным и полезным я записываю ролик. Чем больше вас будет на Boosty, тем быстрее я смогу выкладывать ролики. Все просто. А все новости по The First Descendant, как всегда, вы найдете в моем телеграм-канале. Стримы, где я и тестирую билды, на Твиче. Ну и мой код автора The First Descendant тоже используйте. Все ссылки в описании. Ждите билд на Луну. Не прощаюсь.